Андре Жид. Французский писатель, прозаик, драматург и эссеист. Лауреат Нобелевской премии по литературе. В идеальных отношениях чистая любовь и грязный секс дополняют, а не исключают друг друга. Один из законов жизни гласит, что как только закрывается одна дверь, открывается другая. Но вся беда в том, что мы смотрим на запертую дверь и не обращаем внимания на открывшуюся. Лучше, когда тебя ненавидят таким, какой ты есть, чем любят за то, чего в тебе нет. Грусть почти всегда просто форма усталости. Заботьтесь о слабом, оберегайте его, но заклинаю вас всеми святыми, не прилагайте к нему нашей мерки. На свете есть только одна вещь, еще более презренная и еще более отвратительная, чем человек. Это множество людей. Предрассудки, несущие опоры цивилизации. Человек не сможет открыть новые океаны, пока ему не хватит мужества потерять из виду берег. В обществе, где каждый плутует, честный человек производит впечатление шарлатана. Верьте тем, кто ищет истину. Не доверяйте тем, кто нашел ее. Сцены, когда один предлагает больше, чем другой просит, всегда тягостны. Хорошо следовать собственным влечениям, пока они ведут вас вверх. Все давно уже сказано, но так как никто не слушает, приходится постоянно возвращаться назад и повторять все сначала. Меня волнует дилемма, быть моральным или быть искренним. Каждый из нас понимает у других лишь те чувства, на которые способен сам. Чтобы открыть новые части света, нужно иметь смелость потерять из виду старые берега. Когда на твой вопрос отвечает философ, перестаешь понимать вопрос. Все, что вы не можете отдать, обладает вами. Все давно уже сказано, но так как никто не слушает, приходится постоянно возвращаться назад и повторять все сначала. Мудрость начинается там, где заканчивается страх перед Богом. Верьте тем, кто ищет истину. Не доверяйте тем, кто нашел ее. Книги – хороший способ поговорить с тем, с кем разговор невозможен. Когда я перестану возмущаться, это будет значить, что я старею. Никогда не давайте разубедить себя в том, что жизнь может стать лучше, как ваша собственная жизнь, так и жизнь других людей. Искусство живет принуждением и гибнет от свободы. Чувства, которые изображают,
и чувства, которые испытывают, почти неразличимы. Человек не способен на выбор, и он всегда действует, уступая наиболее сильному искушению. Многие поступки кажутся нам неблаговидными, даже отвратительными, просто из-за того, что мы недостаточно хорошо знаем обусловившие их мотивы. Чем существо слабее, тем страшнее для него всякая перемена. Не совершай классическую ошибку всех умников, не думай, что нет людей умнее тебя. Нужно иметь что-то общее, чтобы понимать друг друга, и чем-то отличаться, чтобы любить друг друга. Жизнь состоит не в том, чтобы найти себя. Жизнь состоит в том, чтобы создать себя. Лучше молчать и показаться дураком, чем заговорить и развеять все сомнения. У самого злого человека расцветает лицо, когда ему говорят, что его любят. Стало быть, в этом счастье. Кому-то не хватает одной женщины, и он переключается на пятую, десятую, а другому не хватает жизни, чтобы любить одну единственную. Комплимент – это поцелуй сквозь вуаль. Умереть за любовь несложно. Сложно найти любовь, за которую стоит умереть. Одиночество воспринимается легче, пока одинок тот, с кем ты был долгое время. Большая любовь, очевидно, заключается в доверии, в радости друг от друга, в уважении личной жизни друг друга и в уважении профессионального выбора. Когда уходит родная душа, начинает сдавать и тело. Иногда хватает мгновения, чтобы забыть жизнь, а иногда не хватает жизни, чтобы забыть мгновение. Если у тебя есть человек, которому можно рассказать сны, ты не имеешь права считать себя одиноким. У каждого человека свои звезды. Одним тем, кто странствует, они указывают путь. Для других это просто огоньки. Один из законов жизни гласит, что как только закрывается одна дверь, открывается другая. Но вся беда в том, что мы смотрим на запертую дверь и не обращаем внимания на открывшуюся. Напишите, пожалуйста, в комментарии, какая из цитат вам больше всего понравилась. Пожалуйста, не забудьте поставить лайк и подписаться на наш канал.